Следующим этапом мы, конечно же, обработаем нашу балку. Для начала нужно определиться с длиной балки, которая будет висеть на камине. После определения длины мы, конечно же, ее отрезаем. После отрезания, конечно же, мы ее шлифуем, убираем все изъяны, делаем, конечно же, края закругленные. Некоторые делают насечки топором для того, чтобы выглядела балка старее, но в данном случае мы этого не делали. После зашлифовки мы, конечно же, начинаем старить нашей газовой горелкой. Проходим по всей поверхности нашей горелкой, чтобы на поверхности нашей балки образовывались красные угольки. После высыхания можно спокойно и легко чистить данные угольки обычной металлической щеткой, либо купить насадку для болгарки, для броширования. После броширования, конечно же, мы покрываем данную балку биотонером. Некоторые покрывают сразу лаком, не парясь, и, конечно же, ее сразу же вешают на камин. Но в нашем случае мы покрываем биотонером. Биотонер сохнет 1 час. На видео можете заметить, балка более такая темная, черного цвета. После высыхания, конечно же, балка будет выглядеть светлее. После того, как мы все сделали, и сразу же, конечно же, мы ставим на сушку балку. Сушка приблизительно час-два, и на следующий день можно приступать уже к монтажу балки. Также для естественного вида можно, конечно же, после биотонера покрыть лаком. Некоторые, конечно же, биотонер покрывают в 2 слоя. Первый слой вначале покрывают, потом зашлифовывают поверхность и покрывают на следующий день еще раз слой, либо через час после высыхания. И в принципе мы нашу балку подготовили, и, конечно же, на следующий день мы будем дальше облицовывать данный камин и вешать нашу балку. Так что не пропускайте, ставьте лайки и, конечно же, подписывайтесь на наш канал. Следующим этапом, конечно же, нам нужно покрасить данную балку. Чтобы не ошибиться с цветом, выберите небольшую балку, отрежьте небольшой кусочек и состарьте ее. Вначале горелкой, потом заброшируйте и кисточкой удалите грязную пыль с вашей балки. Далее купите 3 вида состава, либо биотонер, краску для дерева или лак. Покройте 3 участка на вашей балке и через час после высыхания посмотрите, подходит ли вам данный состав. Если подошел, то в принципе можете покрывать данную балку. Биотонером можно покрывать 2 раза. Первый раз покрываете биотонером, потом зашлифовываете, и следующий слой уже будет финальный. После финального слоя можно уже покрыть лаком. Ну, кому как. В данном случае мы не покрывали лаком. Просто прошлись биотонером, и в принципе после высыхания нам понравился данный цвет.